Жил-был барин, у него была жена добрая, а дочь красавица, звали ее Машею. Только жена-то померла, а он на другой женился, на вдове. У той своих было две дочери, да такие злые, недобрые. Заставляли они бедную Машу на себя работать. А когда работы не было, приказывали ей сидеть у печки да выгребать золу. Оттого была Маша всегда и грязная, и черная, и прозвали они ее Чернушкой. Вот как-то заговорили люди, что их князь жениться хочет, что будет у него большой праздник, и что на том празднике выберет он себе невесту. Так и случилось. Созвал князь всех в гости, стали собираться и мачеха с дочерьми, а Машу не хотят брать. Сколько та ни просила, нет да нет. Вот уехала мачеха с дочерьми на княжий праздник, а падчерицы оставили целую меру ячменя, муки и сажи, все вместе перемешано, и приказала до их приезда разобрать все по зернышку, все по крупинке. Маша вышла на крыльцо и горько заплакала. Прилетели два голубка, разобрали ей ячмень и муку и сажу. Потом сели ей на плечи, и вдруг очутилось на девушке прекрасное новое платье. «Ступай, — говорят голубки, — на праздник, только не оставайся там долее полуночи». Только взошла Маша во дворец, так все на нее и загляделись. Самому князю она больше всех понравилась, а мачеха и сестры ее совсем не узнали. Погуляла, повеселилась Маша с другими девушками, видит, что скоро и полночь. Вспомнила, что и голубки наказывали, и побежала поскорее домой. Князь за нею. Хотел было допытаться, кто она такова, а ее след и простыл. На другой день опять у князя праздник. Мачехины дочки о нарядах хлопочут, да на Машу то и дело кричат да ругаются. «Эй, девка-чернушка, переодень нас, платье вычисти, обед приготовь». Маша все сделала, а вечером опять веселилась на празднике и ушла домой до полуночи. Кинулся князь за нею, нет, не догнал. На третий день у князя опять пир горою. Вечером голубки обули, одели Машу лучше прежнего. Пошла она во дворец, загулялась, завеселилась и забыла про время. Вдруг ударила полночь. Маша бросилась скорее домой бежать, а князь, загодя, приказал всю лестницу улить смолою и дегтем. Один башмачок ее прилип к смоле и остался на лестнице. Князь взял его и на другой же день велел разыскать, кому башмачок впору. Весь город обошли, никому башмачок по ноге не приходится. Наконец пришли к мачехе. Взяла она башмачок и стала примерять старшей дочери. Нет, не лезет, велика нога. Нет, говорят княжие посланники, не годится. Мачеха стала примерять башмачок средней дочери, и с этой то же самое было. Увидали посланники Машу, приказали ей примерить, она надела башмачок, и в ту же минуту очутилась на ней прекрасное блестящее платье. Мачехины дочки только ахнули. Вот привезли Машу в княжьи терема, и на другой день была свадьба. Свадьба была веселая, и я там был, мед пиво пил, по усам текло, в рот не попало.